И еще один российский борт сегодня с проблемами вылетел из Египта. Аэробус А321 авиакомпании «Уральские авиалинии» должен был отправиться из Хургады в Пермь в 1:30 ночи. Однако наземные службы не выпустили самолет из-за технической неисправности. Лайнер взяли в кольцо технические машины аэропорта, чтобы командир экипажа не взлетел. В итоге 220 пассажиров вывели из салона, и только спустя 9 часов лайнер все же взлетел. Сейчас он находится в воздухе. Как ожидается, борт приземлится в Перми в 16:30 по московскому времени.